И за это он выставил палатку против милиции. Я это запрещал ему. И за это был звенен. И а я... си... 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 На Вот наказ Косарева. -во. Здесь у меня наказ Косарева. У меня сейчас шестой лайф, я еду туда, на пресс-конференции. Ну, я там а все доказы коррупционные схемы, коррупционные схемы. активского района, чиновников, все, генеральные прокуратуры. Скоро поднимитесь и увидите, и услышите все. Это все скоро, будет скоро. ласка, я вам сейчас покажу. Я показываю. Вот она звень меня. Все, сфотографируешь. На да, да, прессу, на да. камеру. Вот эти джамбулы, еще не поведомят от нас, сколько людей в вашей организации, кто ее головой зараз? Значит, в нашей организации много людей, вообще-то, если честно говоря, по всей Украине. Вахтыки, а, вахтыки, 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 где-то до 18 человек. Не вахтыки, а в области. Это создана недавно не а эта организация. В этом же организации я когда познакомился с отцом, Игорем Николаевичем, он мне показался очень порядочным человеком. Правда, информации, всю информацию, которую я первоначально владел, владел только от его отца. Значит, а потом я не знал, что они били, они били, это, ну, возбуждено было на них уголовное дело за распространение порнографии. Вы представляете, это да, какая, какая, статья? На его сына. Прямо его ловили прямо в кабинете, там, где он рос. И этот жесткий диск находится до сегодняшнего дня в милиции. И еще, а, обычно вот эта организация наша заключается в чем суд нашей организации, да? Венера, вот, венера. Я, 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 я хочу еще раз сказать свое питание. Ну, а, Казит скажите, сколько у вас человек и кто сейчас там руководитель? Потому что я понимаю, организация продолжает уже свое а, а они прекратили. Ну, конечно, вы поделитесь, что Пьеры робит наши организации, прикрыли всех водойчиков, спалили на машину, полностью, и организация продолжает работать ваше. Да, Алексей Анатольевич, глава нашего, который подтвердил шансу, подтвердил Индию, подтвердил э, этому... Это, НТН отоделка еще второй лайф будет выступать сам лично. И этот бессвидел, который чинили меня без развлечения, сюда не предъявляли меня ничего, привязывались, у меня. Это работает. Вы понимаете, если вот так работает. И у них наручников у меня Я официально заявляю, куплю вам наручники. Ну, подарок. Подарок. Это такая бедная несчастная организация. И когда через час появилась купа милиция. Когда появилась милиция, тогда чуть-чуть надежда появилась у меня, что бить дальше не будут меня. И самое главное, уважаемые мои, да, самое главное, что там видео доказ есть, уже видео доказ есть в интернете. Прямо как достает пистолет человек и кладет прямо и в чай, так И как рюкзак, рук рюкзаком забегает милиция в комнату, не оказалось отпечатки пальцев на этих пистолетах, не оказалось отпечатки пальцев на этих А сейчас просто чтобы кровь еще ждал. И кровь хотят с меня спустить. Понимаете, кровь. А для чего кровь, я не знаю. не забыть, я уже припрошу. А кто глава вашей организации? Чья главная особа, кто керует в вашей организации? Да, я недавно призначен этого человека, очень порядочная людина, но он не успел начать работать, если честно говоря, недавно был призначен этот человек, не успел. Но когда что-то делается в какой-то районе, да, вот, допустим, какая-то организация, ну, какое-то мероприятие, они должны согласовать голову областному. Мы ведем протокол заседания, мы ведем наказы, мы все делаем, все документально, все документально, у нас все есть все, буквально есть. Но самое главное, знаете, в что, что дело, я вам скажу честно, наша работа заключается в том, что выявлять коррупционеров, выявлять, короче, вот этих среди чиновников, среди сотрудников милиции, прокуратуры, судей, я эту систему очень серьезно проработал доказы, у меня фото доказы даже есть, где Брестский труб, где воруют нет. Все это было у меня, и все это. 18 числа поставил я вопрос, где присутствовал короче, где пригласил. Каждое заседание моего совещания присутствовал начальник милиции. Мы повторяемся. Не, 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 я извиняюсь, я говорю, я буду вас поважать, каждый заседание присутствовал начальник милиции. И мы мест с вами составили все задачи. Я раскрыл все наркодилеров, на, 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 на все закупки на наркодилеров, машины, номера, все это я подготовил, и я тогда предоставил вот это, а, господин новый начальник милиции не кушает. дело, сколько предателей находится у него, и в него тоже. Но я ему поддерживаю и папа помогу раскрыть все эти махинации, которые находятся ты, второе место занимает в Сумской области по ногам э, дилеров, и по ногам первая щетка, мы там тоже работаем, первая щетка, вторая Ахтика. А за то, что коррупция в Украине, да, этому никому, не, этому никому, э, всем известно, всему миру самая коррумпированная страна Украина. Посмотрите в интернете, зайдите, что пишет в Америке, что пишет из-за меня, что пишет в Японии, и Китай, и все, все, все государство, которое... Вы знаете, что говорят? Нас просят деньги в Украину, а что делают с активистами? Вот он, один из Майдана активист, по брату Никояна, который легендарный сотник Майдана, которого связали, ногами наступили, короче, топтали, скотчу связали. И второй человек, который был проброшен которого связали, и ногами затоптали его тоже. Понимаете? Вот он, реальный человек. За что? Спрашивается за что? За то, что мы боремся за правду, За то, что мы выявляем всяких нечист. Я говорю, Игорь, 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 Игорь Юрьевичу, да, было один нюанс, который я его озвучил, Фурману Вадим. Помните, да, вот один. это Фурманов. Один, это один нюанс. больше нюансов не было. Но когда в цивилизованном стране, я это еще раз повторяю, в цивилизованном стране два э, партии, ну, либерали и социалисты соревноваются стать президентом, допустим, форме, да? один из них кто-то побеждает. А твои ваши подходы, типа, дай ему и говорят, говорю, вы победили. что не рухнула экономика э, страны, я вас поддержу. Я подал Игорь, Юрьевичу свою руку с нашего комитета. И я так призвал всех политических деятелей тоже. Не надо пьяниться, а идти в стадию за него, и эти вопросы с ними вместе решать. В этом я что то меня. А то, что экология у нас, э, то, что робится у нас, я господину Калиху сказал, Вячеслав Васильевич, я говорю, будь ласка, я говорю, займитесь психологию. Секунду, секунду. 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 Да. можно, я Игорь говорю, я хочу получить ответ на свой вопрос. Я вас спросил, есть ли глава в Ахтырке, и знаете ли вы его, вы можете его назвать, если это не секрет? Нет, сейчас, в данный момент, в данный момент, в данный момент вот, я объясняю, глава призначена, но сейчас она не действует, потому что после такой ажиотажа, то, что случилось с нашим комитетом, человек не, появился появился после и через два дня вот это случилось. Я то, до этого происшествия, я поставил общее собрание у нас, где протоколизировано она, все заседали, где я пригласил главу Майдана в Сумской области, Вики, это, величка, и мы поставили, когда, когда... так Я просто хочу сказать, у нас интересная с вами беседа, но если мы не научимся на вопросы отвечать, то есть Хотелось бы услышать ну, конкретную информацию, вы много интересного, рассказываете и полезного. Но когда мы задаем вопрос, хотим услышать именно это. Вопрос следующий. С чем вы связываете то, что у вас 19 числа вы были арестованы. Нет, нет, не задержаны. Не арестованы, задержаны. Не был привод, не был задержан, не был арестован. Сразу я говорю, когда задержали, вот этот банк формирования, я прямо так могу назвать. Еще а? просто услышали вопрос. Чем вы это так... а Это было связано с тем, что я раскрыл много коррупционных сходов в этом городе, многих чиновников, Добрость за них. Эти доказы люди предоставлены, ну, я не буду разглашать, это все скоро вы увидите, все скоро вы услышите это И этим она все сказано. Потом я сделал тарифный майдан. Тарифный майдан, это, это я, кто-то приписывает себя там, что я не подавляю, господину, меру я подал. Тарифный а, майдан для чего сделано? Yeah, а сделано, что народ, правда, нечем им платить, нечем им, нечем хлеб даже покупать. А когда вот такие вещи робятся, некоторые наши депутаты 2000 долларов дают за лоб одному а женщину, а за 25 тысяч долларов еще хотят выкупить это самое и сделать развлекательный пункт там. Это тоже есть доказ. Есть женщина, которая свеча не доводится. Понимаете? Вот, вот, эти, вот эти много чего я раскрыл, это потому то на Можно я вопрос? Да, значит, последнее заседание общее со, со, со совещание было в ИГО, комитета Татарной ну, Агентной Изручительности Коррупции у нас, где я пригласил начальником милиции, но тогда было призначение нового начальника милиции. Мирослав Владимирович попросил новое призначение начальника милиции, я не могу прийти, он также завещал совещание присутствовал у нас. И он не смог тогда прийти, но э, начальник милиции тогда, а то на все, все без И тогда мы сказали, поставили вопрос, а голосить это все. Огласить все это на обсуждении, э, ну полностью, ну, структуры а тем, которая касается вот этого, что мы видим. И буквально через два дня, напоминаю, на И Правильно ли я понял, что за два дня... Секунду, секунду. Останьтесь вдвоем и пообщайтесь. Потому что, ну, во-первых, извините, мне нужно время. Я дякую всем высоким за то, что разъявилось. Отримали інформацію, далі ваша справа, як її висвітлювати, з якого боку. Я свою думку, повторю. Чекаємо, як будуть розвиватися події. На жаль, сьогодні ми кінцеві відповіді не почули. Я дякую за побачення.